в котором вечно резвятся неугомонные ковбои. Ковбойский саун, поехали! не хватает, да? То есть в Кабойском салоне должен быть кто? Должен быть кто-то, кто разливает огорячительные напитки. Американец Иван. Иван Джонович Иванов. Ваши аплодисменты, бывший уроженец города Якутска. Ныне жители Техаса. Причем Техаса, это он говорит, обычно успокаивая свою семью, чтобы она не шумела. Техаса! Давайте попробуем вместе со мной. Техаса! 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 И вот так вот колочит, как теле стоит <music> стоп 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 Ну нам снова чего-то не хватает вы знаете в колобойском салоне должен быть ну должен быть кабаре. пробуем тренируемся что делает у нас кабаре, как обычно разницу улыбаемся отдачаем лицо и поехали, работаем ножки. Ну какой ковбой, понимаете, ковбойский салон без двух мощных колбоев. Итак, два ковбоя появляются у нас в ковбойском салоне Вы выглядите отлично. Итак, господа, выбирайте оружие. Итак, но у нас один ковбой должен быть слой, а один добрый.